Это случилось 24 марта 1946 года в небольшом приморском городке Иштарил в Португалии. В одном из номеров местной гостиницы раздался испуганный крик горничной. Полицейские были потрясены увиденным. В кресле сидел одетый в пальто господин. Он уже не дышал. Перед ним стоял накрытый к стол. Справа находилась шахматная доска, а слева лежала книга стихов Маргарет Сотберн. Она была раскрыта на странице, содержавшей строку это судьба всех, кто живет в изгнании. Этим господином был чемпион мира по шахматам Александр Олехин. Именно так правильно произносится его фамилия. Внезапная смерть шахматного гения накануне чемпионата мира повергла всех в шок. Некоторые до сих пор считают ее не случайной. Кому было выгодно, чтобы он не участвовал в состязании? И как все было на самом деле? С января 1946 года Александр Олехин поселился в небольшой гостинице португальского городка Иштарил. Местный климат помогал ему справляться с тяжелым душевным кризисом. А тишина и покой позволяли сосредоточиться на подготовке к матчу на первенство мира с советским гроссмейстером Михаилом Батвинником. Результат матча Олехин-Батвинник не брались предсказать даже самые выдающиеся шахматисты мира. Зато вполне можно было предсказать, что сделал бы в случае проигрыша Михаила Ботвинника друг советских физкультурников с теми, кто в СССР отвечал за организацию этого матча. Победа западного гроссмейстера над советским была недопустима. Бояться было Ботвиннику или за Ботвинника, что он проиграет, нет никаких оснований. Он был готов к борьбе, как у Алехина была эта мечта, и он готовился, так же готовился и Ботвинник. С шахматами семилетнего сына Сашу познакомила мать Анисия, женщина умная и образованная. Отец Александр Алехин, дворянин, депутат Государственной Думы, увлечение сына одобрял. 1902 году в Москву приехал известный американский шахматист Гарри Пилсбери. Он провел сеанс одновременной игры в слепую на 22 досках. Юного Олехина все увиденное поразило настолько, что теперь все свободное время он проводил за шахматной доской. Чистолюбие, целеустремленность, работоспособность, удивительная память и природный талант сделали свое дело. К 20 годам Олехин уже известен в мире как ведущий шахматист России. Он мечтает встретиться с новой шахматной звездой, кубинцем Хосе Раулем Капабланкой. Эта встреча состоялась в Петербурге в 1913 году. Олехин проиграл, но не расстроился. Никогда прежде и никогда впоследствии я не видел такой поразительной быстроты мышления, какой обладал Капабланка в то время. К этому надо добавить, что Капабланка всегда был в превосходном настроении, обладал отличным здоровьем, был любимцем женщин. Действительно, ослепительное видение. Именно тогда он решил, что сделает все, чтобы победить кубинца. В 1914-м, окончив императорское училище правоведения, титулярный советник Александр Олехин решает для себя «Моя жизнь – шахматы». Международный шахматный турнир 1914 года в Мангеме Олехин запомнил на всю жизнь. Он явный лидер. Но тут началась война. Спешно вручив Алехину приз в 1100 марок, турнир свернули. А русских шахматистов арестовали по подозрению в шпионаже. В тюрьме были замечательные сокамерники. Шахматисты Ефим Боголюбов, Илья Рабинович, Самуил Вайнштейн. И они разыгрывали партии без доски и фигур, вслепую. Через пять лет, вновь попав под арест уже в Советской России, Олехин будет вспоминать свое первое заключение как идиллическое. Вскоре комиссия решила, что Олехин не представляет опасности для немецкого государства, его освободили и разрешили вернуться на родину. А там он отправился добровольцем на фронт начальником отдельного отряда Красного Креста. В тылу не отсиживался. Сам выносил раненых солдат и офицеров из-под обстрела. Был дважды контужен. Чудом остался в живых. Сменив больничный халат на френч, на котором красовались орден святого Станислава и два георгиевских креста, Олехин попытался вернуться к своей прежней жизни. Но на дворе был 17-й год. И выяснилось, что никакой он уже не дворянин. И денег у него больше нет. И вообще ничего нет и он с трудом добирается до Одессы, надеясь уехать из новой и чужой для него России. Не удалось. В Одессе Олехина арестовали как врага революционного народа и шпиона белой контрразведки. И приговорили к расстрелу. Спасение пришло неожиданно. Председатель Совнаркома Украины Христиан Раковский, сам шахматист, приказал освободить Олехина буквально за два часа до исполнения приговора об эмиграции пришлось забыть. Наступали войска Деникина, и нужно было спешно возвращаться в Москву и как-то зарабатывать на хлеб. Какие тут шахматы? Работал юристом и даже пытался стать киноактером. Знание шести языков помогло Олехину устроиться переводчиком в аппарат Коминтерна. Это был короткий период сытой и спокойной жизни. Но с шахматами он не расстается. Одна за другой следует победы в чемпионате Москвы, во Всероссийской шахматной олимпиаде. По сути, первом чемпионате страны. Все изменилось в 21-м, когда Олехина по доносу вызвали в ЧК. Его обвиняли в получении денег от Деникинской контрразведки. Доказательств не было. Но было буржуазное прошлое и негативное отношение к революции могли расстрелять, но вспомнили заступничество революционных начальников во время первого ареста в Одессе и намекнули, что не станут препятствовать его отъезду из Советской России. Это совпадало с его желаниями, а возможность скоро представилась. Олейхин познакомился со швейцарской журналисткой Анной Луизой Рюк, аккредитованной при Коминтерне. Анне он показался идеалом мужчины, импозантный, воспитанный, свободно владеет европейскими языками. Они поженились и вскоре уехали. Олехин выбрал Париж. Он тут же стал готовиться к встрече с непобедимым Капабланкой. На пресс-конференции в Лондоне Капабланка заявил. Если кому-нибудь захочется снять с моей головы корону чемпиона, то он должен будет принять мои условия. Условия оказались совсем непростыми. Право на матч получал претендент, которому удалось бы обеспечить призовой фонд в 10 тысяч долларов и найти средства на покрытие организационных расходов. Таких денег у Олехина не было. Но он подписал этот протокол о намерениях и теперь сделает все, чтобы добиться цели. Там были действительно еще вот что. До 6 побед уровень игры такой высокий был, что в шесть раз победить, это можно было играть месяц и два, и все. Они же играли очень долго. Но ну, для Капабланки он почему такие выставил условия? Потому что он вообще почти не проигрывал. Он проигрывал -то одну партию за несколько лет. Да, тут а тут надо шесть. было у него в одном матче выиграть шесть. А Александр Александрович Олехин ни разу его не обыгрывал до матча. Ни разу. Сколько они не играли партии, только были поражения и ничьи. Поэтому он ну, Капабланко понимал, что кто его обыграет шесть раз? Никто. Олегин играл в этот период как одержимый. В 1922 году из пяти крупных европейских турниров выиграл в четырех. А в 24-м успешном турне завоевал Америку и таким образом укрепил свои претензии на мировую корону. вот в семье все не так хорошо, как в спорте. С Анной они расстались. А на сына Александра у Олехина времени совсем не оставалось. Пришлось отдать его на воспитание в пансионат. Одиноким Олехин был недолго. Надежда Васильева, вдова русского генерала, добрая и мягкая по характеру, разделяла его интересы. Она так же, как и Анна, была старше и относилась к мужу с материнской заботой. Спокойная семейная жизнь дала ему возможность защитить в Сорбоне диссертацию на тему системы тюремного заключения в Китае. Олехин стал доктором права и вскоре получил французское гражданство. Все это время ни на минуту не забывал, что дал себе слово отобрать у кубинца шахматную корону чемпиона. Прошло пять лет со дня подписания с Капабланкой договора о намерениях. Мастерство выросло, а нужная сумма никак не набиралась. Но Олехин продолжает упорно работать. Анализирует партии, изучает стиль, стратегические и тактические приемы, выявляет сильные и слабые стороны игры Капабланки, изучает его характер. Для шахматной борьбы прежде всего необходимо знание человеческой натуры, понимание психологии противника. Раньше боролись только с фигурами. Мы же боремся и с противником, с его волей, нервами, с его индивидуальными особенностями и не в последнюю очередь с его тщеславием. В 1927 году правительство Аргентины приняло решение профинансировать встречу Олехина с Капабланкой. И шахматный мир загудел. Ставки были 10 к 1 в пользу Капабланке. 16 сентября за шахматный столик сели чемпион мира, темпераментный кубинец Хосе Рауль Капабланко и претендент, хладнокровный русский Александр Олехин. Матч продлится два с половиной месяца. Весь мир смотрит на людей, на, на чемпионов мира, что это самый умный, самый талантливые, самые гениальные люди, которые и борцы великолепные. И вот здесь два было два гиганта. Это битва гигантов была. Поэтому она произвела колоссальное впечатление в мире. Олехин, вопреки всем прогнозам, уверенно выиграл первую партию. Но тут судьба неожиданно подставила ему подножку. У него началось воспаление надкосницы. Боли были мучительными. Требовалось длительное лечение. И Олехин принимает шокирующее всех решение. Требуют удалить ему сразу несколько зубов, чтобы не брать тайм-аут. Поединок продолжился. Олехин проиграл третью и седьмую партии, но уже в 12-й вышел вперед. На последнюю партию Капабланка не явился. Причину пока никто не знал. Но было ясно. У Олехина явное позиционное преимущество и две лишние пешки. На следующий день организаторы матча получили от Капабланки письмо. Дорогой Олехин, я сдаю партию. «Итак, вы чемпион мира. Примите мои поздравления с этим успехом и наилучшие пожелания. Искренне ваш, Хосе Рауль Капабланка». После объявления Олехина чемпионом мира, восторженная толпа донесла его до отеля на руках. Позже Капабланка так написала о матче в газете «Нью-Йорк Таймс». Олехин сумел использовать все преимущества, которые оказались на его стороне. За весь матч он упустил один-два шанса, в то время как я упустил их добрый десяток. Он играл в этом матче лучше меня и, следовательно, достоин успеха. Через много лет, когда уже не стало Капабланки, Олехин откровенно признался. Как случилось, что он проиграл матч? Должен сознаться, что даже теперь я не могу дать точного ответа на этот вопрос. Ибо в 27-м году я не думал, что превосхожу Капабланку. Возможно, главной причиной его поражения явилось преувеличенное представление о собственных силах и недооценка моих сил. Париж встретил нового чемпиона мира овациями. А в русском клубе, где собирался цвет эмиграции, ему был устроен грандиозный прием с банкетом. На следующий день в эмигрантских газетах появились статьи, где цитировались слова Олехина. Миф о непобедимости большевиков развеется, как развеялся миф о непобедимости Капабланки? Говорил ли эти слова Олехин? Или это выдумки журналистов? Неизвестно. Возможно, что это была провокация, направленная на окончательный разрыв чемпиона с Россией. Олехин мог публично отказаться от переписанных ему слов, но он этого не сделал. И вскоре в журнале «Шахматный вестник СССР» появилась статья, в которой говорилось... После речи в русском клубе с гражданином Аляхиным у нас все закончено. Он наш враг. Последние связи Аляхина с родиной были разорваны. Шахматы. Вот единственное, что осталось в жизни. И он начинает играть так, как не играл еще до него ни один шахматист. Победы следуют одна за другой. Шахматы, словно подчиняясь его таланту, воле и упорству, раскрывают перед ним свои сокровенные тайны. Несколько лет назад в мировой прессе появилось сообщение о том, что в Эшториле скончался работник ресторана, в котором Александр Олехин ужинал в свой последний вечер. Перед смертью он признался, что в марте 46 -го года получил от двух людей, говоривших сильным акцентом, большую сумму денег за то, что подсыпал в еду шахматиста светлый порошок. Сейчас это сказочно совершенно. Но То кто? есть через много лет появляется какой-то да. официант, вдруг, касается, конечно, и перед КП, смертью КП, признается в каком-то как своем да. грехе. Ничего подобного не было. Через год после поражения Капабланка предложил Олехину сыграть матч-реванш. Тот не возражал, но настаивал на условиях, предложенных когда-то самим Капабланкой. И еще требовал удвоения гонорара экс чемпиона это не устроило, и больше они не встретятся ни разу. Шахматные могила, так прозвали Олехина за его турне на пароходе с любимым сиамским котом по кличке Чес. Целый год он ездил по всему миру, давал сеансы. Уже и... чемпион мира, и... поэтому почувствовать была... к такая акция, конечно, популяризации шахмата в мире очень сильная. Впервые чемпион мира поехал по всем этим на пароходе, объехал весь Восток, Китай. Гонконг и прочие страны и долбал везде сеанс. В шахматах триумф, а в личной жизни снова крах. Он расстается с Надеждой Васильевой, с которой прожил почти 10 лет. Именно в это время у него наступает творческий кризис. А там, в стране, которую он покинул, шахматы получили всеобщее признание и завоевали любовь миллионов людей. И он с помощью друзей начинает предпринимать шаги для возврата в Москву. В 1933 году он получает ответ руководителя всесоюзной шахматной секции Николая Крыленко. Пусть напишет письмо в газеты с признанием своей вины. Тогда он не решился и стал топить тоску в вине. В результате ошибки и грубые просчеты в партиях. В 1934-м его очередной женой становится Грейс Висхарт. Богатая вдова английского чайного плантатора Грейс сама неплохо играла в шахматы. Хотя она и была старше его на 16 лет, чемпион мира ничего не имел против. Он искал в женщине не идеал красоты, не возлюбленную, а мать. Он надеялся на спасение. А в газетах стали появляться статьи, в которых говорилось, что трон под шахматным королем зашатался. Новым претендентом на трон стал голландский шахматист Макс Эйви. Олехину ничего не оставалось, как принять вызов. Во время матча Сейви в СССР в газете «Известия» была опубликована телеграмма. Как человек, понявший громадное значение того, что достигнуто в СССР во всех областях культурной жизни, шлю искренне привет шахматистам по случаю 18-й годовщины Октябрьской революции. Олехин. Это послание стало своеобразным признанием своих ошибок тем письмом, которое имел в виду Крыленко. Сердце Олехина наполнилось радостью. Напечатали, поверили, простили. Он бросил пить, но во время игры заболел, вынужден был принимать лекарства. Победив с перевесом в очко, Эйви стал пятым чемпионом мира. Справиться с проигрышем Олехину помогло приглашение из Москвы сыграть в международном турнире 1936 года. Наконец-то его мечта может осуществиться. Он вновь увидит родные стены, встретится с друзьями. Именно в это время он написал большое письмо в редакцию шахматной газеты «64». Для меня было бы огромной радостью вновь принять посильное участие в шахматном строительстве СССР. Надеюсь, что мои ошибки в прошлом. За последние годы равнодушное отношение мое к гигантскому росту советских достижений превратилась в восторженное. Доказать это отношение на деле было бы мне величайшим удовлетворением. Олехин. Она была послана в редакцию журнала «Шахматного». Но, к сожалению, в то время они не знали. Перед этим в «Известиях» небольшое письмо было его напечатано. А это по каким причинам не было тогда напечатано, я не знаю. Однако на родину тогда Олехин не поехал. Решил, в Москву поедут только чемпионы мира. И началось удивительное перерождение человеческой личности, равного которому трудно сыскать во всей шахматной истории. Выпивал в то время, говорят. Не говорят, но это известно, что он выпивал. А к следующему матчу он бросил. Ему подарили голландскую корову потом. Он с коровой приехал. Корову. Он пил только молоко, потому что на следующем матче. В этом перерождении... Значительную роль сыграли воля Олехина, его честолюбие, но главное, восстановившиеся связи с Родиной. И вопреки всем прогнозам, через два года Олехин вернул себе звание чемпиона мира, победив Эйве, но в Москву его больше не звали. Недолгому благополучию семьи положила конец начавшаяся война. Олехин с женой остались без средств. Чтобы свести концы с концами, он соглашается участвовать в соревнованиях, проводимых шахматным союзом фашистской Германии. Если бы он знал, чем ему это обернется. В конце 1945 -го года шахматное сообщество решило провести в Англии первый после окончания войны международный турнир стран-победительниц. Пригласили и Олехина, но вскоре приглашение аннулировали. Макс Эйви и его американские коллеги заявили если этот русский сотрудничавший с нацистами приедет в англию, то он будет единственным участником турнира. Олехин отправил в оргкомитет британскую и американскую шахматные федерации открытое письмо. он пытался объяснить, что выступать в турнирах его вынудили нужда и семейные обстоятельства. Но это не помогло. в англию его не пустили. А вскоре Комитет по расследованию сотрудничества чемпиона мира по шахматам Александра Олехина с нацистами под председательством Макса Эви предложил лишить Олехина звания чемпиона и объявить ему тотальный бойкот. Он сидел в холодном номере гостиницы и штарила. Ни дома, ни родных, ни друзей, ни денег, ни турниров. Можно ли так жестоко поступать с человеком, 17 лет выседавшим на шахматном троне? И вдруг луч надежды. Михаил Ботвинник прислал телеграмму. «Вызываю вас на матч за мировое первенство. Если вы согласны, я жду вашего ответа, в котором прошу вас указать ваше мнение о времени и месте матча. 4 февраля 1946 года». Весть о матче преобразила Олехина – он принялся готовиться к состязанию с ботвинником, изучал его партии, готовил варианты. А 23 марта 1946 -го года его не стало. У него сердце не выдержало. Напряжение к его всей жизни сложной. А тут в конце, где, наконец, как бы такой действительно прекрасный повод, и он вдохновлен. А это все, это напряжение нервное, невозможное. Вот, я думаю, что этим связано все. По мнению патолога-анатомов, шахматист был отравлен примерно за двое суток до того, как была сделана фотография. Смерть, скорее всего, наступила в другом месте. Труп потом перенесли, втиснули в кресло, в горло засунули кусок бифштекса, чтобы сымитировать смерть от асфиксии. А столик с шахматами Расположили так, чтобы было удобно фотографу. Именно расследованием версии убийства можно объяснить трехнедельную задержку с захоронением тела великого шахматиста. Такой действительно снимок произошел, что вот его посадили, как будто бы, и здесь все искусственно, что как будто бы. Постановочный он, снимок. По, такой. Очень постановочный, шахматный. Потом там какая-то книжка. Это была реклама этого Штарила, отели. Великий шахматист, вдруг оказался там. Непростой постоялец, да. Так. Да, понимаете, это такой пиар. В журнале «Шахмата в СССР» был напечатан странный некролог. Олехин родился и вырос в России. В нашей стране развился его талант. Советские шахматисты высоко ценят Олехина как выдающегося мастера, внесшего богатый вклад в сокровищницу шахматного искусства. Но как к человеку морально неустойчивому и беспринципному, наше отношение к нему может быть только отрицательным. Однако в 1955 году советские власти изъявили желание перенести останки Олехина в СССР. Но вдова перезахоронила его в Париже, на кладбище Монпарнас. На надгробии работы шахматиста Абрама Баратца надпись «Шахматному гению России и Франции». И это верно, ведь на командных соревнованиях Олехин защищал честь Франции, а на личных выступал под белоэмигрантским трехцветным российским флагом. Скорее всего, мир так никогда и не узнает, как ушел из жизни первый российский чемпион мира по шахматам. Чем дальше мы удаляемся от того дня, тем труднее подтвердить или опровергнуть ту или иную версию. Но так ли это важно сегодня? Главное, что Александр Олехин стал единственным чемпионом мира, ушедшим непобедимым.